Кто тебя ревнует? Давай посмотрим вместе новый расклад Таро для мужчин. Как всегда, с вами Вика. Устраивайтесь поудобней. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и смотрим, в каких энергиях вы находитесь. А для записи на личный расклад и на диагностику негатива телефон под видео. Ох, как вы заскучали по таким, знаете, крепким, надежным, стабильным отношениям. Многие из вас хотели бы иметь либо же семью такую дружную, классную, счастливую, ну, либо хотя бы как минимум отношения. Вы ведь по жизни сторонник стабильности. Вы не из тех, которые будут менять женщин как перчатки. Вы, даже если вот кто-то из вас изменял, когда были в отношениях, это было от отчаяния, от того, что вы чувствовали, что вы не нужны своей женщине, да, от того, что не ценится то, что вы делали, да, потому что вы чувствовали пофигизм, потому что о вашу любовь вытирали ноги. Поэтому у кого-то из вас может проиграться, что иногда вот вы налево ходили, но опять же это скорее такой акт отчаяния. Вы вообще такой человек, для которого тот же самый интим очень важен. Да, вы можете сказать, что для всех мужчин важен интим, но не скажите. Есть мужчины, которые очень спокойно относятся к интиму, и пусть это вас не удивляет, есть и такие кадры. Но для вас это важно. Вы очень хороший любовник, но только если любите. Без чувств вы стараться не будете. У вас довольно неплохая мужская сила. Туз жезлов, ребятушки, очень классно это показывает. И не рассказывайте мне, что у кого-то там уже бобик сдох, уже все, уже там отравился и забылся. Нет, мои дорогие. Просто рядом с вами нет женщины, которая могла бы его оживить, сделать искусственное дыхание, и он бы очень быстро залаял и завизжал от удовольствия. Вы человек, который хронически не переносит и не терпит измены, предательства. С такими людьми вы прощаетесь сразу же, безоговорочно. Вот измены вы не прощаете. Потому что вы сами такой постоянный, да, вот вы если с одной женщиной, то вы с одной. Хотя вам делали больно, вас предавали, разбивали, вы посмотрите. Вы настолько любили человека, а вас предали, да? Сразу же вы отрубили этого человека, да? Вот отрубили все отношения, было тяжело, было больно, был тупик в жизни. Но единственное, вас спасла работа. Вот работа – это ваша отдушина. У кого-то хобби может быть еще, да? Вот если бы не работа, если бы вы в эти тяжелые моменты не уходили с головой в работу, вы бы просто, реально сходили с ума. Потому что нужно было как-то отвлечься. Я не могу сказать, что у вас есть люди, которым вы готовы прям всю душу свою открыть. Нет. Если есть у кого-то, может быть, один человечек, но это либо друг очень близкий, может быть, у кого-то это родители, там брат, сестра, но вы не будете никому рассказывать, когда вам хреново. Вы будете страдать, вы будете это все сами переносить, вытаскивать себя из этого состояния. Но жаловаться, как вам плохо, это просто не ваш удел. Вы, как правило, вы не жалуетесь. Были кошмарные моменты в вашей жизни, были и очень такие непростые, когда реально приходилось и вставать с колен, скажем так. У кого-то это касалось работы, да, когда, может быть, либо уволили вас, либо пришлось самому уволиться, потому что либо деньги перестали платить, может быть, мало платили, либо же какая-то реорганизация была, закрывали ваши предприятия, к примеру. Поэтому приходилось очень и очень непросто. Ну, то, что вы сами, да, вот вы сами зарабатывали, да, без каких-то протеже, без каких-то поблажек, вот исключительно то, чего вы добились, это только вашим трудом.
У кого-то из вас проиграется, что были, да, вот из-за измен ваших женщин, да, были соперники в вашей жизни. Кто-то из вас даже, может быть, выяснял отношения с этим соперником. Напишите, кстати, ребят, давайте сделаем маленький опрос. Были у вас ситуации, когда вы с соперником, вот, ну, может быть, с глазу на глаз, да, либо же кулаками махали, либо же просто скандалили, как-то выясняли отношения, либо же не было такого. Вот пишите все, ребят. Вы знаете, что ваша активность – это очень хорошо и для продвижения канала. Чем больше комментариев, лайков, подписок, тем лучше для канала. Ну и, конечно же, мне всегда очень интересно читать ваши комментарии. Женщины, вот все больше вам попадаются, ну, какие-то вот продуманные. Помимо того, что вот по карте дурака очень хорошо понятно, что женщины у многих из вас были несерьезные. Они могли быть не семейно ориентированные. Просто вы влюблялись на тот момент, и вы не понимали, да, вот куда вы влипли. Хотя вам кто-то из окружающих даже говорил, что смотри, с кем ты связался, да, она такая, да, она сякая. Но вы не хотели никого слушать, потому что вы влюбляетесь, а тогда все, удержите меня семеро. Если я люблю, то никто уже не спасется, да, от моей любви. Вот вы такой. Но, дамочки, у вас, у кого-то, может быть, это была не одна даже женщина. Ну, вот она продуманная, она корыстная, она просчитанная. И только сейчас, вот спустя какое-то время, либо же прожив какой-то срок с этой женщиной, вы только тогда начинали понимать, какая она. Женщина, которая была рядом с вами, вот она реально то ли еще не выросла, да, потому что, ну, как правило, да, вот сходятся, женятся там, ну, первый раз, да, возьмем, то это еще молодые девушки, да, вот она реально не нагулялась. Вот если это у кого первый брак, вот по молодости был, да, но она еще не нагулялась на тот момент, она еще такая, знаете, не надурачилась. У нее могло быть немного мужчин до вас, поэтому вот она наверстывала. Вот эти гулянки ее, это такое наверстывание, да, это не то, что она там такая, как говорят, давалка, да, еще называют нехорошим словом слабая напередок. Мне очень не нравится, но очень хорошо оно описывает ситуацию. Но вот она не такая, вот она не нагулялась, да. Очень быстро вы как-то ее выхватили из толпы других мужчин. Поэтому вот предпосылки были, да, вот вы видели, что да, она страстная, она неплохая любовница. Но она не нагулялась, она не серьезная, ей бы еще гулять да гулять, а потом, может быть, лет через 10 и выходить замуж. Но что сделано, то сделано. Ну, давайте-ка смотреть, мои хорошие, теперь, кто же вас ревнует. Мне прям самой интересно, кто же вас ревнует. Не успели поговорить о ней, как тут же она снова всплыла. Это ваша бывшая зазноба. Смотрите, у кого-то из вас проиграется, что бывшая все-таки вас ревнует. Хоть уже все, поставлена точка, уже горшки все побиты, общения даже может не быть. Но поскольку у нее у самой все не очень гладко, ей так не хочется, чтобы вы с кем-то были в паре, она так не хочет, чтобы вы влюблялись в другую женщину. Обычно такая ситуация бывает у мужчин, да, вот когда мужчина собственник, вот мое и все, вот либо мое, либо ничье. Вот и здесь подобная ситуация, она страдает. Причем еще у кого-то из вас, вот бывшая, она точно не знает, есть у вас кто-то, нету. Поэтому это еще больше ее бесит. Вот эта вот неизвестность, да, она ревнует, она бесится. Плюс тут еще момент, если вы даете деньги на ребенка, да, может быть, даже ей какую-то сумму даете, она не хочет, чтобы появилась другая, потому что денежки уплывут сразу к другой. Ужасно не хочет, понимаете? Ужасно, потому что деньги уплывут. Здесь даже могут быть проявления от бывшей. Она может даже как-то начать налаживать с вами отношения, просто чтобы держать вас в поле зрения,
чтобы, может быть, лучше знать вот вашу жизненную ситуацию, да, то есть она попытается быть с вами друзьями, вот если так по-простому. Так, давайте-ка посмотрим, кто же еще вас, может быть, ревнует. Ух ты, ух ты. В вашем окружении есть женщина, дама такая скользкая, дама непростая. Она такая, знаете, среднего возраста, может быть, больше темноволосой. Женщина, такая, с хитринкой, манипуляторша. Мы к месту не будем привязываться, опять же, у кого-то это по работе, у кого-то по соседству, там где угодно. Женщина, которой вы давненько нравитесь, но она почему-то вот считает, что вот вы с ней не захотите, да, вы не захотите с ней, она даже не делает никаких попыток, она может с вами просто общаться обо всем и ни о чем. Но ревнует вас ужасно. Она может вплоть до того, что не спать ночами, думать, а вдруг вы с кем-то, а вдруг вы сейчас эту ночку с кем-то проводите. То есть это ее такое вот наваждение. Дама, которая, вот смотрите, опять же, такой опознавательный знак, она может быть такая рисковатая, она может быть в общении грубоватая. Это не значит, что она там гадости какие-то всем говорит. Но вот есть какой-то холод. У нее может быть даже такой, низкий голос, может быть. Если вы знаете кого-то в своем окружении, вот такую, да, она может колко отвечать людям. Она может быть иногда такая рисковатая с людьми, вот если вы заметите. Она может, такой быть не очень-то приятно. И окружающим она особо так не нравится из-за своей какой-то вот колкости, эмоциональной холодности такой. Не очень-то она такой приятный человечек. Но, тем не менее, сердцу не прикажешь, да, вы ей понравились, и она тоже вас ревнует. Попытается как-то выведать все-таки, есть у вас кто-то или нет. Как-то через хитрость она это попытается сделать. Такая себе дамочка, не очень такая приятная. И давайте еще напоследок посмотрим, кто вас ревнует. А вы знаете, что у вас даже может быть, даже на работе это может проиграться. Это даже не ревность, хотя я даже не знаю, как это назвать, ревность, либо же это зависть даже. На работе может быть у кого-то ситуация, когда кто-то из ваших сотрудников реально может вас ревновать, но ревновать к начальству, да, если это можно так выразиться. Неважно, мужчина или женщина у вас начальники, но здесь идет такая именно рабочая какая-то ревность. Может быть, у вас лучшие отношения с начальством, может быть, к вам лучше относятся, да. Может быть, там, я не знаю, вам больше зарплату платят, премий больше, либо же условия, какие-то вам, на уступки вам идут, понимаете? Поэтому здесь такая и ревность, и зависть. И я вам скажу сейчас такую вещь, вот я даже не знаю, говорить или не говорить, потому что вы сейчас просто все будете в шоке. Кто-то, может быть, ляжет даже. В вашем окружении, опять же, мы не будем привязываться, это такая будет вишенка на торте. Шоковый шок сейчас будет. В вашем окружении, внимание, барабанная дробь, есть человек, который имеет, как же вам деликатно это сказать? Короче, это мужчина, да? Этот мужчина тоже вам симпатизирует. Можете не ухахатываться, это жизнь, да? Это та ситуация, когда мужчина, с такими вот наклонностями. Вы поняли, какие, я не буду сильно в эфире это афишировать, да?
Поэтому, знаете, есть мужчина, который тоже вас ревнует, потому что вам симпатизирует. У кого-то из вас могут проигрываться ситуации, когда вы, может быть, сталкивались, да, вот как-то, ну, я не знаю, как вам это объяснить даже, когда этот человек мог, может быть, когда-то пытаться приобнять вас, да, вы могли, конечно, отбросить эту руку, может быть, как-то намекал, вот давай типа там где-то в баньке встретимся, либо еще где-то. Ну, то есть такие могли быть поползновения. Напишите, ребят, кто сейчас отошел от шока, напишите, были у вас такие случаи или нет. Если не было, тоже пишите. Ну, то есть, знаете, я не осуждаю таких людей, как бы природа матушка, если их наградила, ну, как говорится, это такое дело. Кто-то к этому нормально относится, кто-то не очень. Между прочим, я вам скажу по секрету, судя по, ну, опять же, это не я придумала, это разные исследования были, что в основном люди двойственной ориентации, понимаете? Ну, просто у кого-то одна ориентация доминирует больше. Поэтому есть и так называемые би, да, их еще называют. Вы понимаете, о чем я говорю. Поэтому осуждать кого-то я не берусь, но тем не менее просто, чтобы вы знали, бывают такие разные, я знаю, мне рассказывали мои знакомые, да, вот кто у меня и клиенты там, и вообще знакомые мужчины рассказывали, да, там бывает, пойдешь на концерт, так, говорит, слышу, а меня так кто-то приобнимает, говорит, я, конечно, там резко ему как дал, но, ну, разные истории бывают, поэтому и смех, и грех, да, но опять же, осуждать мы никого не будем, просто чтобы вы знали, если кому-то из вас будут оказаны вот такие специфические знаки внимания, то знаете, да, почему просто здесь у человека симпатия. Ну, в таких случаях просто я советую, ну, дайте деликатно понять, что вы не по этим делам, да, что вы любите женщин и так далее. Не нужно махать кулаком, я против всякого насилия, я против всех вот этих действий нехороших, да. В конце концов, человек такой родился, и вы с этим ничего не сделаете. Хоть махай кулаками, хоть не махай, ну, такой есть. Далее, еще знаете, что еще в вашем окружении есть еще одна женщина. Вот это мне нравится больше всего. Это женщина, которая в перспективе может стать вашей большой-большой любовью. Она уже есть в вашем поле зрения. Вы уже можете даже тоже ей симпатизировать. У вас могут у кого-то, может быть, даже ну, начало таких новых отношений. Да? Ну, я имею в виду, если вы вступили в новые отношения. Хотя, опять же, поскольку это общий расклад, у кого-то это проиграется, что вот вы, может быть, друг другу нравитесь, а кто-то уже реально начал встречаться. Так вот, знаете, отношения будут близкие, отношения будут страстные, очень успешные и счастливые. Вы можете быть очень долгий момент как в отношениях, так и можете дойти до брака. Так вот, эта женщина тоже вас ужасно ревнует. Вот вы вроде бы в отношениях, все у вас хорошо, вы повода не даете, но она у вас, ох, какая ревнивица, вы даже не представляете, как она вас ревнует. Поэтому вот такой сегодня был расклад у нас. Кто-то, может быть, от шока еще отходит. Ну, а всем остальным я говорю, что если понравился расклад, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, делитесь видео с друзьями. И всем пока!